Опять не знаю, что творится в Арзамасе. Офигеть! Вы представляете, у нас дерево упало. Офигеть. Ребятки, это видео сегодня выйдет, я вам отвечу. Это все кажется от этого нет. Это Вова Play Go, знакомьтесь. Чё надо? Дерево произошло. Уже падает. Офигеть, вы меня, наверное, вообще не слышите. Я не знаю, что у нас творится. Вова Play Go, ребятки. Ссылочка будет на его канал в описании, где описание будет его ссылочка на канал. Нет, это точно, вот я вам отвечаю. Чего? Вы смотрите, что тут произошло с табличкой ключ? Где она? Вот. Вообще, ребятки, думаю, это видео сегодня выйдет. Вот, надо на обложку. Ага. Да. У нас вообще отлетела какая-то хрень. У нас... И меня тоже на обложку. Ребятки, у нас поход сейчас будет вообще пипец. Чё? Ребят, у нас дождь, у нас проблема. Я иду в одной футболке и... Дождик. Нет. Офигеть. Ребятки, я не знаю, что у нас творится, это вообще пипец. Говорю вам еще раз, у нас город называется Арзамас. Ребятки, я сейчас... Володь, предлагаю передождать в этом... Манго, потому что сейчас будет ливень, это будет вообще кипец. Я не успею, Володь, мне еще идти через 30 лет. Короче, ребятки. Сейчас я буду время ждать. Вообще пипец. Я сейчас буду... Бабушка, уходите, вы сейчас промокнете. Ребятки, я с вами свяжусь буквально через чуть-чуть. Спустя 16:43 время дождик прошел. 16 минут шел этот дождь. Вова Play Go. Что произошло с этим, с его великом? Конём. Вот, когда будет новая серия «Магнитная рыбалка»? Не знаю, скоро. На 30 подписчиков. Ребят, набирайте его 30 подписчиков. И он выпустит новый видос. Завтра, если они наберут типа 30 подписчиков. Я думаю, что я сегодня смонтирую и выложу. Вот. И там будет про парк, как мы в парке ловили. А там что мы ловили? Ну нормально. Не говори, чего там выловили. Ты сейчас туда и лево. Ну все, Володя, давай Вова Play Go. Вообще пофиг. Я тоже. Потому что это велосипед. Велосипед роль. Ну все, ребятки, идем до дома. Давай. Ладно, давай, Вов. Давай. Вова Play Go поехал. Ну все. Все, ребятки. Осталось только... Просто я решил, ребятки, для вас ролик снять, потому что я давно не снимал про этот. Реально, и я только вот недавно выложил этот. Ребятки, как вы знаете, что... может быть, и не знаете, я делал репост ВКонтакте в группе и в этом, что скоро выходит новый трек.
Я могу вам точную дату выхода сказать. Она появится в конце видео. Дата выхода трека и во сколько. Вот. Трек будет о том, что как мы... Ну, не то что... О, ребят, опять начинает греметь. Только бы сейчас дождя бы не было. Только бы я бы успел дойти до дома. Я иду сейчас через дома. И у меня сейчас, знаете что? У меня просто пипец. У меня глаза красные просто. Потому что... Ребята, знаете футболочку? Вот она. О, вы, наверное, запомнили, что это скин за Майнкрафта. Вообще, ребятки. Ребятки, я думаю, вы поймете, что у нас не знаю, что творится в нашем городе родном. Напишите, ребятки, в комментариях, в каком вы городе живете. Именно ты. Вот этот зритель, который вот ты. Сейчас, смотрите, сколько не подписаны люди на канал, вот. Вообще, ребятки, вы что творите? И так несправедливо. Я для вас снимаю. А хоп, там несколько этих не смотрят. Ну, ребят, ну, поддержите меня. Здрасте. Поддержите же меня. Пожалуйста, подписочка. Я ролик для вас, ребята, вот прямо сейчас же снимаю. Именно для вас. Вы думаете, я про вас забыл? Нет. Я про вас не забыл. Я за вас люблю. Вы же мои подписчики. Вообще пиздец. Простите. Меня чуть машина не обрызгала. АСМР. Ну что, ребятки, я почти к дому. Я не буду, ребятки, переворачивать камеру. Мало ли я спалю свой адрес. Но, ребятки, тут даже есть люди, которые знают, где я живу. Потому что они знают. И потому что меня раньше назывался канал Алмазика Л. И Турутин Илья, который покинул наш канал, сказал, что типа он ведет канал. И после того, типа, они начали меня называть Алмазика Элдис, они распишись, после того, типа, этот канал у меня пропал. И я создал новый вот этот вот. И этот канал, ребятки, я вам отвечаю, я его не потеряю. Не смогу. Я просто везде записал эти, как их там. Везде прям записал, где пароль мой от этого и электронную почту. Если даже я случайно очищу всю эту полностью, то не бойтесь, я сделаю, скачаю опять. Зайду в систему на мой каналчик. И может быть я вам сниму еще один видос. Все, ребятки, я подхожу к дому. Надеюсь, вам понравился этот ролик. Нажмите на черную подписанную кнопочку. Если она у вас не сделала, просто нажмите вот так на нее. Вот красная кнопка. Нажимайте на нее. Бегом, ребятки. Нажимайте. Я на нее нажимаю. Все. И вы тоже, ребятки, сейчас тоже так же сделаю. Я сейчас, ребят, у меня на процентов сколько? 6% у меня на телефоне. Ребят, как у меня в телефоне несколько процентов зарядится, процентов 50 хотя бы, я начну монтировать этот ролик и выложу его за 5%, ребятки. И может быть я выложу этот ролик. Ну все, ребятки, я подошел к моему дому. Давайте послушаем трек, который Kids. Всем пока, до завтра. Удачи. Это Вовчик, а это Кирилл. Вовчик самый главный, а Андрей сейчас